А с ним испорченные продукты. Во Львовском супермаркете куры гриль оказались ядом. Более 20 человек попали в больницы с отравлением. Покупать готовую пищу в супермаркете это удобно, но с другой стороны смертельно опасно. В интернете бродят истории о крысах, которые хозяйничают на хлебных полках голубях, которые едят с вами почти из одной тарелки. Секретные материалы проникли на кухни крупнейших супермаркетов, чтобы узнать, чем они нас кормят на самом деле. Подменные сроки годности. Половые тряпки в холодильнике с салатами. Колбаса с пола. Ну и, конечно же, тараканы. Мы увидели все это своими глазами за закулисье столичных супермаркетов. Открытых вакансий в супермаркетах достаточно. Берут всех без разбору, с образованием и без, молодых и старых, больных и здоровых. Санитарная книжка у вас есть? А, нет. Особо ничего не придумывая, я без проблем устраиваюсь по первому попавшемуся объявлению. Супермаркет в спальном районе Киева. Сюда меня берут расфасовщиком кондитерских изделий. Это вам рассказывали про цель пекарни. А на фасовку да. печеньки. Да? Условия труда стандартные для супермаркета. Они работают неделю через неделю, с 7 до Мое здоровье оценили на глаз. Санитарной книжки даже не потребовали. Если вы будете поступать в стажировки, значит, приходите в зал. Это мост, через рамку с собой паспорт и Мы соглашаемся на все условия, и вот первый рабочий день. Это кондитерский цех. Здесь пекут печенье и пирожные. Пекари и расфасовщики работают без перчаток. Готова продукція, тим більше, що якщо це кондитерський цех, то перчатки обов'язково потрібні. раз. По-друге, вони працюють частина і без спецодягу. Кромі розфасовки, в обов'язності входило – входила з свіжо печені свіже, тобто міняти стікери з датами. <говори> Він зробили як нове. Це печиво, яке стоїть під ногами, йде на переробку для виготовлення пирожних. В даному випадку, воно повинно зберігатися э, в окремій закритій ємності з маркуванням, що це для чого, ну і не в э, виробничих приміщеннях. Тому тут гарантії немає для, ну, як, що це печиво не попадає прямо з полки до Цього блістера і не піде на привалу. Всі креми, джеми і печені на перероботку стоять практично на полу. Пол в пікарні теж не самий чистий. А це бетон просто. Да. Підлога повинна бути з матеріалу, який піддається э, миттю влажної обробці дезінфекцією. За шість часов моєї стажировки його ні разу не підміли і не вимили. Так же, як і робочі поверхності. Металева поверхня цих столів э, має ушкодження. Это дезобробці Дані столи піддаються або взагалі не піддаються, або піддаються погано. В цих ушкодженнях можуть збиратися і бруд, і залишки продукції, і залишки там того ж ну, яйця, не знаю чого. Бруд з рук людей. Трудоустраюваємося в слідуюй супермаркет другої крупної сіті. Находиться он в самому центрі столиці. Здесь ми приміряємо на себе образ продавця кулінарії. Вы именно хотите продаться на кулинарию? Да? Mm -hmm. Мое здоровье и здоровье клиентов здесь также никого не интересует. Санитарных мешков у вас есть? А, нет. Mm -hmm. Mm -hmm. Я вам дам направление, а вы ходите. Mm -hmm. Уже на следующий день после собеседования я отправляюсь на работу. Нарушения встречают нас с самого входа. Это путь сотрудника к раздевалке. Уйма продуктов стоят на проходе, а не в складском помещении. Такие сберегания категоричны. Заборонено. Здесь нарушено не тільки норми хранения. в тому коридорі. Якщо він є склад, то воно повинно бути на піддоні раз і на відстані 10-15 сантиметрів від стіни. Два я бачу там пиво, наприклад, і соки. практично всі види. Пиво в нас мають температурний режим зберігання. Сьогодні на вулиці я не думаю, що це як рампоч, що, що там буде менше 25-30, а може бути і 20 на тому ж сокі, на тому ж пиво. Ну і правила товарного сусідства стоїть по-перше, все разом. Я бачу там і напої, і овочі, і пиво може от не бачив, може і так. И сик, далее какая-то Ну, уголь взагалі э, с харчевыми продуктами в любом поважном супермаркете, как вы знаете, уголь, угилья, это продается в отдельных э, частинах. Переодевшись в форму, начинаю работать. Совсем скоро меня отправляют на кухню за салатами. Я на кухню, я на кухню. Вот этот замороженный горошек отправляют в оливье. Будь-який заморожений продукт повинен спочатку бути дефростірований, uh -huh. а потім він вже може переходити в страву чи гарячу страву, чи холодну страву. А бліни викладають прямо на стол, де рядом жарять котлети. Работают всі повара без перчаток. Він одними руками цей кухар бере млинець, бере крутову котлету, потім той же рукою бере це яйце. Uh -huh. все. перенес с одного на другой, и гоп, компания да, поехал. И рвут мясо для переработки на другое блюдо тоже голыми руками. А тряпки, которыми вытирают все вокруг, висят практически в холодильнике, где хранятся салаты. Для зберігання прибирального інвентаря в відділі будь-якому в даному випадку гостономії повинно бути передбачено якесь місце. Промарковано, там повинно бути видно для чого. Срок годності кожного салата 12 часов. Но кожен день на старий салат крім новий стікер з новою датою. І вже якби свіжі салати і свіжоприготовлене м'ясо виставляють на вітрину. З чистотою тут теж проблема. Вот так выглядит кухня. А это столовая для персонала. А пить в таком помещении, мягко говоря, не очень. Повинен быть рукомыльник. <связываю> <связываю> я его не вижу. по руки. я вижу вылоку Из нее наливают первое для... Персонала. Кто наливает? Сами. Сами. Нет должен быть кухарь или ответственник за эту комнату, которая наливает. Мы прошли стажировку в двух киевских супермаркетах. Когда вы заходите в торговый зал, вас встречают красивые опрятные витрины. Но если вы войдете через вход для персонала, вы сразу же почувствуете запах плесени, тухлого мяса и гнилых овощей. Но что же можно найти, если углубиться в кухню супермаркетов? которые на красивой витрине продают вам свежий салат, который уже трижды прошел процесс омоложения. Нет, категорично нет. воно будет накопичиваться все больше, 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 больше. То есть в том исходном кусочке, который был, там уже будет ну, такой запах. Смешивая просроченное со свежим в магазинах нарушают и другие нормы. По санитарным правилам четко сказано, что на следующий день могут быть реализованы Протягом перших двох годин роботи ну, Це для громадських харчувань, у нас немає окремих правил для кулінарних цехів. Це, правило, це громадське харчування. Тільки другі справи. А Але не в... именно... е, котлета, біток, шніцер. Mm -hmm. Ну, узнали все на підемо станції. Соответствують для увідіни нами нормами, правилам. Це недопустимо. Коли вас приймають на роботу. Ви повинні надати докази того, що ви не є носієм збудника інфекційного захворювання. Крім вищеперечисленого, спеціаліст із санстанції розказав нам і о других нарушеннях в одному приміщенні гаряча кулінарія, холодна кулінарія бути не може. Тобто, якщо котлета і салат зустрінуться в одному коридорі перед вітриною, нема чого нічого страшного. Але їх виробництво в одному приміщенні, де тут температура 200, а в самому приміщенні може влітку бути і скільки 30-40, а тут повинно, б, щоб було ну, хоч десь. Кухонний інвентар в супермаркетах требують заміни. Ніж замотаний е е скотчем чи пластиком, mm. зверху. Чому пластик не рекомендується? Тому що на ньому дуже просто з'являється подряпина. Ни, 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 ни каким чином уже позбутися, яких не можно и вымыть тоже его основном, бывает очень сложно ранее наши журналисты проводили подобный эксперимент в супермаркетах где они работали также менялись стикеры продавали печенье с муравьями видите маленькие точечки Думаю. Вымачивали печень в хлорке. Как помню, мы в печенку килограмм печени, а полторы, полторы чайные полторы чайной ложечки хлорки. А просроченное мясо и курицу мыли в уксусе и марганцовке. И даже в хлорке и стиральном порошке. В порошок как добавляют. А, этот, без То запаха. есть это все правда, да? Конечно. Чтобы будет вот это вся преснева, вот эта вот э, скользота, что ушла. Потом это там пропала, что ли, вот, как там, допустим, носочки постирали. Определить вымоченные продукты несложно. А вот это уже ручной работа. Вот тут ее уже замачивали, у нее даже запаха нет. да. Уже все, даже не Немного химии, уколов водой, заморозка и курочка как новая. Так вот курей продавали просроченных и по месяцу, и по два, и по три месяца. Рыба и другие морепродукты оказались тоже не первой свежести. Запах якобы свежей рыбы говорит сам за себя. Фу -фу, Бывший работник одного из супермаркетов выступил в роли эксперта в нашем эксперименте. Он помог вычислить продукты, которые уже прошли, так сказать, омоложение. Просроченные продукты поджидают вас не только в сырном отделе. Бицерба. Это заводской стикер с информацией о товаре. А до какого числа? Ну, только Если заводского стикера на товаре нет, значит его уже омолодили. Я только приняла эту колбасу. Но она ж не будет каждому говорить, что она только приняла эту колбасу. Колбасу реанимируют следующим образом. Колбасу мы замачивали сперва в воде. Вот, потом мы добавляли йод. Вот. Не помеха этому даже вакуум. С аккуратно там в некоторых местах проткнуть сосиску, чтобы оно немножко впиталось и вовнутрь. Добиться правды от продавцов вам не удастся. Ведь если за просроченные продукты не заплатит покупатель, за них вынужден будет платить сам работник магазина. Вся просрочка наложится на продавца. 2-200. Это самое больше было у меня. Журналисты отдавали на проверку 20 наименований продуктов из супермаркетов, где проходили стажировку. Некоторые продукты прошли проверку. Пару дней ну, можно приматывать и еду. А вот телятина и салат оказались несъедобными. Телятина и салаты мы выявили в пробыще загальной количести микроорганизмов а також выявили бактерии группы кишковой палочки. Такие находки не на шутку могут повредить вашему здоровью. Может быть, пить втолков до того, что, например, развивается какая-то хвороба. Мы отправили запросы в супермаркеты, где проходили стажировку. Ведь хотим спросить руководство напрямую, что они думают о зафиксированных нами фактах и кто будет отвечать за нарушения. Меня зовут Саша. Да, да. Я работала в одном из ваших магазинов как стажер в кулинарии. Подожди, подожди, дальше, давай сюда. Дальше. У нас есть видео из отдела кулинарии и кухни. И мы бы хотели попросить вас прокомментировать. Это центральный офис одного из супермаркетов. Эта женщина представилась арендодателем. Мать, это мой арендатор. Я вас не могу просто, ну, как бы, взять и, пунктку, и без их согласия пустить к ним. Я mm -hmm. вам ничего не даю. Нет, мне дает право. Заходить. заходить, это что? частная собственность. Спустя пару минут к нам подоспел адвокат супермаркета и утверждал, что мы обратились по неправильному адресу. Фуршет в какой фуршет вы отправили? В центральный офис. Ну, нет такого юридического лица, центральный офис фуршет. Есть юридичные особы, да, какие здесь не Я вам объясню, есть сайт официальный, на котором указан электронный адрес, куда можно обращаться. Мы отправили на этот электронный адрес. Отвечать за нарушения здесь, видимо, никто не собирается. В следующем супермаркете наш запрос также игнорируют. У вас письменное обращение есть, чтобы на суде не ответить, но назначил вам, если я не пожелаю с вами а, общаться. А, общаться. И комментировать видео, снятое нашими журналистами, также не собираются. Давайте вы его отправляете в ближайшем уровне, чтобы это будет документ. Программа «Секретные материалы» обращается к руководству супермаркетов с просьбой все же дать ответ на наши информационные запросы и принять меры в отношении порядка в магазинах. И просим госэпидемслужбу города Киева провести детальную проверку в этих супермаркетах.